день в Украине. Вы смотрите новости на БТВ. Здравствуйте. Протокол намерения о полном прекращении огня на Донбассе будет подписан в ближайшее время. Об этом договорились представители ОБСЕ, Украины, России и так называемый ДНР во время встречи в Донецке. Сообщил исполняющий обязанности спикера Генштаба вооруженных сил Украины Владислав Селезнев. Во время встречи стороны рассмотрели вопросы, связанные с выполнением минских договоренностей. Особое внимание уделили недопущению ведения огня и применения тяжелого вооружения, а также прекращению перестрелок в районе Донецкого аэропорта. И песков. По результатам мероприятия установлено взаимодействие на уровне общего координационного центра, а также штаба вооруженных формирований, находящихся на территории временно неподконтрольной вооруженным силам Украины. Ожидается, что по результатам рабочей встречи в ближайшее время будет оформлен протокол намерений о полном прекращении огня. За минувшую ночь боевики трижды провоцировали украинских военных из минометов. Боевики обстреляли окрестности села Аленовки, а стрелкового оружия дважды Авдеевку. Как сообщат пресс центр АТО, на мариупольском направлении наблюдается активизация беспилотников противника. Вчера около 10 вечера их фиксировали четыре раза в небе над толоковкой и гнутовым. Тем временем боевики так называемой ДНР продолжают мародерствовать в районах Донецка. Дома, оставленные жителями, грабят, а между боевиками возникают конфликты с перестрелками. Как сообщают в группе информационного сопротивления, так называемая военная полиция ДНР также мародерствует. В последнее время в грабежах активно участвуют и российские наемники. В Снежном, назначенный руководством террористов, мэр пообещал расстреливать на городской площади грабителей и людей, причастных к разворовыванию гумпомощи из России. На колонне праздника украинские военные доставили около 60 тонн гуманитарной помощи жителям прифронтовых сел на Донбассе. Пользуясь перемирием, военные офицеры гражданского военного сотрудничества развозят в проблемные районы продукты питания, теплые вещи и подарки к Новому году. В ближайшее время доставка гуманитарного груза продолжится. Это колонна гуманитарной помощи под патронатом президента Украины нам передали ту помощь представители различных областей Украины. Значит, груз предназначен для населения так называемой буферной зоны. К великому сожалению, у нас так произошло, что один из районных центров, в принципе, их несколько, в частности, Тельманский район, незаконно занят сепаратистами. Но села, которые относились к ним, сегодня находятся на нейтральной полосе, и вот как бы они, получается, с той стороны заброшены. Ими никто не занимается. Поэтому принято решение губернатором области о доставке этого гуманитарного груза. Соединенные Штаты Америки осуждают удержание в России украинских граждан, в том числе народного депутата Украины Надежды Савченко и кинорежиссера Олега Сенцова. Об этом сообщил посол США в Украине Джеффри Пайт. Незаконное удержание украинских граждан в российских тюрьмах противоречит минским договоренностям об освобождении военнопленных. В твиттере у американского посла есть один любопытный пост. Звезда кино Арнольд Шварценеггер заявляет, что Крым украинский. В своей короной фразы «I'll be Бек, железная армия обещает, что оккупированный Крым непременно вернется в состав Украины. Российского оппозиционера Алексея Навального осудили на три с половиной года условно. Его брат Олег получил столько же, но реального срока и был взят под стражу в зале суда. Братьев Навальных признали виновными в хищении 55 миллионов рублей компании «Ивраше Восток». Политические комментаторы говорят, что таким образом оппозиционеру намекнули, что пора сворачивать политическую деятельность. В то же время посадить Алексея Кремль не решился, хотя прокуратура просила для него 9 лет тюрьмы. Предостережением Навальный не внял. Выйдя из зала суда, он эмоционально призвал россиян сбросить нынешний режим. Эта власть не заслуживает существования, она должна быть уничтожена. Я призываю сегодня, в том числе, выйти всех на улицу, я призываю выходить всех на улицу до тех пор, пока власть, которая просто невиновных людей хватает и мучает, не будет отстранена. года на юге Украины стабилизировалась. Одесский аэропорт полностью восстановил свою работу, а в 8 утра был принят первый рейс из Шермель-Шейха. Только за ночь ГосЧС освободила 2700 транспортных средств из снежных завалов. Около 5000 граждан воспользовались пунктами обогрева. После проведения работ по очистке дорожного покрытия в Запорожской области возобновлено движение транспорта по ряду автомобильных дорог, в том числе Харьков-Симферополь, Запорожье-Мариуполь и Запорожье-Донецк. Напомню, что из-за сильного снегопада со вчерашнего дня было закрыто движение на автотрассах четырех областей – Николаевской, Харьковской, Запорожской и Одесской. Гидромецентр, как никогда заблаговременно, предупреждал о сложных погодных метеоусловиях, приближающихся. Во всех средствах массовой информации были размещены предупреждения. К сожалению, наши автолюбители не совсем добросовестно отнеслись к этому предупреждению, чем осложнили себе жизнь и создали трудности для окружающих также препятствует на сегодняшний день работе специальной тяжелой автотехники. Из-за образовавшихся заторов специальная техника, тяжелая техника снегоуборочная не может своевременно добраться до места проведения работы. Нью-Йорк полностью готов к встрече Нового года. На Тайм-сквер, где проходят главные торжества, провели репетицию праздничного вечера. Организаторы протестировали новую систему выброса конфетти. Она сработала на отлично. Тысячи цветных бумажек в воздухе очень порадовали прохожих. В этом году конфетти в новогоднюю ночь будет запускать Алладин, Вернее, актеры, играющие в этом новом бродвейском мюзикле. Организаторы красочного действия на Тайм-сквер приоткрыли завесу тайны. В новогоднюю ночь воздух взлетит почти тонна конфетти. Ожидается, что на главную площадь Нью-Йорка приедет более миллиона человек. В преддверии праздника врачи и диетологи рассказали украинцам, как сохранить хорошее самочувствие после длительных застолей. Основное правило – все хорошо в меру. Какие еще секреты здоровья узнали наши корреспонденты, смотрите далее в сюжете. Старые добрые правила поведения за праздничным столом не утратили своей актуальности и для встречи 2015 года. Самое главное – не морить себя голодом до полуночи. В течение дня не забывайте делать легкие подготовительные перекусы, желательно с минимальным потреблением алкоголя. Если он присутствует в меню, не стоит забывать об элементарной закуске, которая смягчит действие напитка на желудочно-кишечный тракт. Какие мают быть закуски? Какие должны быть закуски? Это должны быть в первую очередь овощи в разном виде. Сыром, тушеном, запеченном, в виде запеканок. Почему? Потому что овощи – это клетчатка, а клетчатка – это идеальный сорбент, втягивающий все лишнее, в том числе лишний алкоголь и сахар, и жир, который мы порой переедаем. Поэтому овощей должно быть много. Кроме того, они низкокалорийные, если они правильно приготовлены. Также должны быть белковые блюда, поскольку белковые блюда помогают хорошо работать печени когда печень лучше производит фермент и лучше переваривает пищу. Конечно же, новогодняя ночь без традиционного шампанского на столе представляется с трудом. Однако, именно перебор с игристым вином может привести порой к тяжелой интоксикации, как минимум мучительной мигрени на утро 1 января. У 60% людей после его применения, употребления, извините, не применения, возникает головная боль. Почему? Потому что вот эта углекислота, которая содержится в шампанском, способствует расширению венозных синусов, так называемых, в голове. Даже если встретить Новый год без переедания не удастся, существует проверенное правило для облегчения своего постпраздничного состояния. Здоровый, продолжительный сон, много воды и свежий воздух. Тут про рухову про Здесь важно помнить о двигательной активности, о свежем воздухе, который как раз на выходные, на праздники, особенно способствует оздоровлению людей. А люди таким образом могут отвлечь себя от обильных столов и от тяжести встречи Нового года. Не стоит забывать, что сейчас продолжается рождественский пост. Постные блюда существенно облегчат для вас и вашего организма предстоящую встречу нового 2015 года. Татьяна Зайченко, Андрей Никонов, БТБ. Спасибо, что вы с нами. До встречи.